Любимая моя Катя, так долго мы ждали этот важный день, и вот, наконец, он настал. Ровно 4 года, 3 месяца и 2 дня назад мы с тобой впервые встретились. Очень скоро я понял, что на свете действительно существует чудо. Много лет я искал свою вторую половинку, и в тебе я ее нашел. После этого судьба нам предоставляла огромные испытания. Приходилось постоянно ездить из одной страны в другую. Приходилось часто прощаться, не зная, когда мы в следующий раз с тобой вновь увидимся. Но мы вместе через все это прошли, и наша любовь стала только сильнее. Дорогой Антон, когда я увидела и узнала тебя впервые, я восхищалась твоей добротой, щедростью и чуткостью по отношению к другим людям. Уже тогда, не знаю почему, я почувствовала глубокое желание заботиться о тебе и помогать преодолевать трудности по жизни. Когда я поняла, что я также важна для тебя и занимаю особое место и в твоем сердце, теплое чувство счастья, спокойствия и уверенности в завтрашнем дне зародилось внутри меня и с тех пор меня больше не покидало. Для меня ты настоящий подарок. С тобой у меня есть все. Спасибо тебе огромное за то, что ты меня с каждым днем делаешь лучше, сильнее, добрее и более терпеливым. Ты мне даешь пространство для развития как мужчина и делаешь все возможное, чтобы помочь мне достигнуть своей цели. Кроме того, ты добавляешь столько красок в мою жизнь, о которых я даже не знал, что они существуют. Благодаря тебе, родная моя Катя, мой мир совершенно поменялся, и я сам поменялся. За все эти годы ты меня научила, что такое истинное партнерство, что такое взаимное понимание, что такое поддержка и что такое настоящая, безусловная любовь. Ведь я ее чувствую в каждом твоем слове, в каждой улыбке, в каждом прикосновении, в твоей заботе и даже в каждом бутербродике, который ты мне делаешь на завтрак. Поэтому я беру тебя, любимая Катя, в законные жены. Перед всеми здесь присутствующими я клянусь быть с тобой в радости и печали, болезни и здравии, в богатстве и в бедности, любить тебя и оберегать наш союз до конца наших дней. Клянусь, что буду защищать тебя и нашу семью от всех угроз, которые выпадут. Клянусь быть верным, любящим и надежным мужем. Я принимаю тебя со всеми достоинствами и недостатками. Я всегда буду рядом, когда ты будешь в этом нуждаться и готов пойти с тобой рука об руку по жизни. Обещаю любить тебя всем сердцем и всегда уважать тебя, твои чувства и мысли. Обещаю, что мы проживем долгую и счастливую жизнь вместе, и что я подарю тебе замечательных детей, которыми ты будешь по-настоящему гордиться. Я выбираю тебя как человека, с которым хочу пройти всю свою жизнь.